Мир вам, дорогие братья и сестры! В эфире православная студия Харук и наш телеканал «Служба духовной безопасности». Как трудно житиям своим. Не знаю, сколько лет уже милостью Божией нахожусь в церкви, слушаю проповеди священников. Ни разу не встречал проповеди о словах апостола Павла с призывом о том, как же должна вести себя жена. 4 слова, но какая в них заключена премудрость, разум. 4 слова. Житием своим без слова. И запомнить просто. Другими словами можно сказать, житием своим с закрытым ртом, без слова, значит, рот должен быть закрыт. И это призыв к сестрам именно таким образом проповедовать Евангелие всей твари, проповедовать Евангелие и заблудшему мужу, чем обрести его для веры. Но много ли вы видели вокруг вас сестер, которые и понимают, и действуют, особенно действуют в соответствии с этим простым божественным советом? По моему опыту, наверное, в моей жизни видел только 2 матушек, жен священников, которые вот так поступали, и то не всегда. И все. И это страшно. Вы понимаете, в противном случае, если сестра не умеет так себя вести и не понимает этого, то ее связь с мужем обречена на страдания, и ее, и мужа. Нарушение вот этой простой заповеди для сестры, оно сокрушительно для семьи и часто приводит к разрушению отношений при существующем браке, к скорби мужей, к тому, что они срываются, начинают падать в различные грехи. Как ни странно, это, то есть прелюбодеяние, пьянство и так далее. Делают они это потому, что не знают, как донести слова этого священного писания. Они срываются, это их не оправдывает. Но это очень часто бывает именно поэтому. То есть, если житием своим без слова жена обретает мужа для веры, то, соответственно, если она трепется и рот не закрывает, говорит много слов, а в житии-то применения этих слов не видно, Евангелие, там, канонов церкви, например, то этим она отталкивает мужа от Бога и губит его. Все же очень просто. То есть, если жена хочет погубить своего мужа, она говорит. Если хочет спасти, она должна замолчать. И всякий раз, когда напоминаешь об этом сестрам, у них это вызывает какое-то недоумение, делают круглые глаза. Вроде как поспоришь? Говорит апостол Павел. Ну а как это понять? Значит, закрой рот, женщина, молчи, женщина, слова не скажи, женщина. А я же умная, высшее образование, у Гармаева-то училась, педагогический диплом-то имею. Да что ж ты вот такой-сякой муж? Не читаешь ты Евангелие, и каноны церкви-то не читаешь. Ава Дорофея ты слышал? Вот тебе книга Ава Дорофея. Давай, читай. Ну-ка, пойдем. Давай-ка я тебе открою, прочту. Все. У мужа срывает крышу. Он не хочет уже слушать, что говорит ему жена.
И она никак не может понять, что когда она говорит, а не делает, она противопоставляет мужа добру. Она отталкивает его от Бога, чем повергает его в бездну. И отсюда пьянство, прелюбодеяние и прочие грехи. Эти немощные мужья впадают в отчаяние, они не понимают, что с ними происходит, но они не хотят слушать свою жену. Почему? Почему муж не хочет слушать жену? Это же очень просто. Потому что от послушания жене пришла смерть. Первой жене, Еве. И поэтому вполне естественно, что нормальный мужчина не хочет слушать свою жену. Это даже правильно. Но мужчины порой не могут понять, что когда их жена говорит и много что предлагает, то это ее страсть, ее немощь. Они не могут разобраться во всем. Не находят мудрости, молитвы, чтобы как-то противостоять этому злу, чтобы наставить свою жену, запретить ей говорить, просто запретить. Не слушать, объяснить ей, растолковать ей Писание, житием своим без слова, что это значит. И в конце концов, как-то и наказать в рамках канонов церкви, заповедей Божьих. В конце концов, прийти к священнику, добиться отлучения такой болтливой жены, запретить ей говорить, чтобы она не уничтожала своим словом, нарушением заповеди о безмолвии, не уничтожала всю семью. То есть надо реагировать. Но эти мужья, к сожалению, очень часто на это не способны. Сами в храм не ходят и не понимают, что же им так плохо, когда говорит жена. И вот как сложно бывает этим женщинам, этим сестрам в разум истины прийти. Ведь как трудно исполнить то, что сказано в Священном Писании, в канонах церкви. Проще брякнуть мужу: иди читай Евангелие, давай открой каноны. Чего нажрался, как свинья? Сколько это может продолжаться? Вот. Чем закрыть уста, помолиться. В конце концов, вместе с этим придет и слеза, муж ее увидит. И уже только одна слезинка жены, стекающая по лицу, может изменить жизнь ее мужа. Но эти женщины, эти сестры никак не хотят этого понять. Их рот не закрывается. Вот это беда. И есть примеры в моем скромном опыте, есть примеры такие, когда вынуждена одна сестра закрыла свой рот и стала просто через силу поступать так, как об этом сказал апостол Павел. Муж ее страшно пил. Причем пил он вот по этой же причине, кстати. Он потом признался мне и сказал, вот у него рот не закрывается, поэтому он уже не может, у него все сорвался. Кстати говоря, вот он сам об этом, да, это очень важное свидетельство. Это его немощь, это грех, но вот так. И он настолько много пил, что мог вот спокойно умереть зимой у подъезда. Если бы вот она, скажем, заснула вечером, там, ну, бывает, знаете, человек нечаянно заснула, то он бы замерз в минус 20 там, на лавочке или у подъезда. Часто соседи предупреждали об этом. Один раз он в каком-то забвении, пьяный, пошел в ее комнату, с ножом уже вот был над ней. Она едва успела выскочить. И уже была на грани уйти от него. Сейчас бы вот сказал бы другой поп: так а что же она не ушла-то? Их богохульные документы разрешают, которые канонами церкви называют.
И слава Богу, что не ушла, потому что Господь сразу дал выход, она поставила межкомнатную металлическую дверь. Цена вопроса 20 000 рублей. Все, он уже просто не мог ее пройти, эту дверь, в определенных опасных ситуациях, и все. Но самое главное, что когда я увидел, что происходит, что близкий мне человек, я ей сказал: слушай, вот есть такие слова в Священном Писании. Там есть ответ на твой вопрос. Вот если ты хочешь мужа прикончить окончательно, то ты будешь вести себя, как ты вела всегда. Что ты нажирался, свинья, сколько можно тебя терпеть. Когда это все закончится, ты опять посмотри, что ты с нами делаешь. А он слышит, не слышит, он вообще в другом измерении находится, он пьяный. Вот. Либо ты, если ты хочешь спасти мужа, что ты хочешь? Спасти? Ну, конечно, хочу спасти. Значит, рот, пожалуйста, сомкни. Вот так, да. Вместе. И когда он приходит пьяный, сделай, что ты должна. Молча, накорми, напои, вежливо, чтобы он видел твою любовь. Ты же его жена, он погибает. Самый близкий тебе человек, твоя кровинушка. Не ребенок, он прежде всего твоя кровинушка, вы одна плоть. Он глава твоей семьи и страдает. Дьявол взял его в плен, не без твоего участия. Накорми его, напои и спокойно спать положи. А если тебе тяжело, поплачь, он увидит твою слезу, жалеет тебя. И дальше Бог поможет сам, увидев твое смирение перед Евангелием и канонами Церкви. Но главное, сомкни уста, закрой свой прекрасный ротик, и будет все хорошо. Если не веришь, то ты не веришь апостолу Павлу. Но хотя бы, если ты не веришь, ну хотя бы просто попробуй. Сделай духовный эксперимент в конце концов. Пожалуйста, закрой свой прекрасный рот. Но у нее выхода не было. Просто там ситуация была уже на грани. И она через силу, не понимая, что это правильно, и вообще как это вообще закрыть рот, это вообще, наверное, унизительно для женщины. Все время же рот не закрывался. Ну ладно, надо попробовать закрыть рот. Вот она это сделала. Трудно, наверное, ей было, очень тяжело. И произошло чудо. Великое чудо. Во-первых, она сразу обезопасила себя, он уже не нападал на нее, когда приходил в таком состоянии. Она его не укоряла, делала, что должна. Он даже просыпался, порой потом просил прощения, спрашивал, что же происходило. А потом просто пришло дело к тому, что он попал в больницу, ему сделали операцию на сердце, и если он примет хоть немного алкоголя, он просто умрет. И теперь, когда застолье, он сидит с соком, а жена немножко в праздник выпивает доброго вина. Все наоборот. И слава Богу, теперь они вместе. На то время вспоминают как страшное время. А был, кстати, эпизод, когда она, после того, как уже все стало лучше, она опять нарушила это, опять стала говорить. И муж опять сорвался. Представляете, один раз я пришел к ней в гости, и она говорит, да он опять начал. Говорю, опять я говорю? Что случилось? А он мне говорит, да она опять рот не закрывает. Вот из-за нее, я, говорит, я и пью. Я говорю, ты что делаешь? Вроде бы исправилась, но там уже вот эти вот события, операции и так далее. И вот, представляете, вот стоило женщине закрыть уста, все, и она спасла мужа. Теперь они вместе переехали из Москвы, нашли домик там хороший в Подмосковье. И живут душа в душу, ходят в храм, молятся. Все, слава Богу. Знаете, вот это вот
И таких примеров немало. Просто, дорогие сестры, иногда нужно просто делать то, что написано в Писании. Непонятно, как это житием своим без слова. Совершенно непонятно. Это же сложно. То есть надо исполнять заповеди и молчать о них. Да, именно так. Но, понимаете, получается это, когда человек, даже не понимая, соблюдает заповеди, он получает результат. Даже в этом случае. Так почему же вам не последовать этому примеру? И ведь это относится не только к отношению между мужем и женой. Это имеет отношение между братьями и сестрами в общине, между друзьями. Потому что женщине не запрещено учительствовать по отношению к мужчине. И это очень просто понять, почему. Потому что, сами знаете, потому что через предложение Адаму произошло грехопадение. И потому Бог запретил жене говорить, по сути. И тут даже вот одной сестре он сказал слова, она, может быть, даже, наверное, на меня обиделась сначала, а потом вроде отошла, что дьявол очень часто пользуется вами, сестры. И вы сами этого не понимаете. Когда берет и предлагает вам не сделать добро, не житием своим показать добро, а сказать о добре, сказать мужчине или брату, пойти таким прямым, но преступным путем. И в этом случае вы становитесь губителями хорошего дела. Вы противопоставляете мужчину добру. Хотя вроде бы говорите, внешне послушать вас, говорите правильные вещи, но вы их говорите, а не делаете. Поэтому, если вы хотите что-то донести до брата, до мужа, то не жена должна это говорить. Жена может только это делать, чтобы муж увидел или брат увидел. Если вы хотите донести, то обратитесь к священнику, попросите его это сделать. Старшего брата попросите. А лучше всего житием своим покажите, как прекрасна книга Аввы Дорофея. И мужчина подойдет к вам и спросит: а какие книги ты читаешь, дорогая сестра, что так прекрасно ведешь себя, что ты молчишь, об этом сказано в Писании, ты молчалива, кратка и смиренно. Это же какие книги ты читаешь? И получите ответ, какие книги она читает. Тогда она кротко скажет, что вот читаю Авву Дорофея, например. Прекрасно, прекрасно. Вот, не знаю, постарался как-то вот. Эта тема очень серьезная, потому что первородный этот грех, вот по моему наблюдению, он являет себя постоянно. Не то чтобы каждый день, а порой ежеминутно, постоянно, когда ты общаешься с сестрами, ты видишь действие этого первородного греха. И очень полезно, чтобы и сестры, когда живут и общаются с мужчинами, вообще всегда помнили об этом грехопадении и совершали поступки противные тому грехопадению. То есть не учили мужей словом, не предлагали им то или другое, не навязывали им тем более каких-то книг, но житием своим доносили им правду. Хотел бы пожелать, чтобы Господь вразумил вас, дорогие сестры, которые мне, с кем я общаюсь, с кого-то, может быть, я не знаю, это будет полезно услышать,
Это исключительно важно. Потому что трудно мужам и братьям без исполнения женами этих божественных слов. Очень тяжело. Вообще общаться даже очень тяжело с сестрами там, или с женами своими, которые не понимают значения смысла этих слов. Поэтому вот хочу пожелать всем православным женам исполнения слов апостола Павла житием своим без слова. Приобретать заблудших мужей для веры, братьев заблудших для веры. Если вы действительно хотите им помочь. Помоги, Господь, понять это.